Alors qu'y avait-il de neuf, qu'y avait-il de nouveau qu'il n'avait pas pu voir ailleurs à Versailles? C'est d'abord l'ampleur du jardin. Jusqu'alors, il n'y avait pas de jardin aussi grand. Ensuite, que rien ne gênait le regard entre le spectateur et l'horizon. Le regard était porté par les frondaisons des arbres qui étaient étagés et de façon à ce que la cime soit à la même hauteur et donc le regard portait au loin sur 180 degrés. L'effet de perspective avec un grand plan d'eau, et ces plans d'eau qui sont la caractéristique du travail de Lenôtre, c'est le jeu avec les lumières du ciel. Les plans d'eau, c'est le dialogue avec le ciel. Dialogue aussi avec le ciel, c'est les arbres taillés, les taupières, les arbres taillés, qui font que les ombres tournent autour de l'arbre, et donc tout ceci qui donne une vision changeante selon les heures du jardin. Et puis surtout, ce qui l'a intéressé le plus, évidemment, ce sont les fontaines. Et les fontaines de Versailles ont cela de particulier, c'est que on dit toujours l'eau est l'âme des jardins. C'est parce que c'est la vie dans les jardins. Mais c'est aussi parce que les eaux de Versailles sont expressives. Par exemple, un jet qui est très très aigu, qui exprime la douleur d'une sculpture qui elle-même est une figure mythologique qui exprime cette douleur. Où on voit par exemple des combats des animaux, un lion et un léopard qui seront en train de se battre, et il y a des jets qui vont l'un contre l'autre, ce qui exprime le combat. On a aussi le bain des nymphes, c'est un bas-relief de Girardon, l'une des plus belles sculptures du jardin. Les nymphes sont nues en train de se baigner. Et donc il y a une nappe d'eau qui va passer sur ce bas-relief de façon à ce que le spectateur ne voit pas de façon trop intime la nudité et l'expression. Donc les fontaines de Versailles, c'est pas simplement comme on pouvait les voir dans les villas italiennes, des prodiges d'hydrauliciens, c'est aussi l'expression d'un aspect de la légende d'Apollon. Ça ajoute, ça raconte quelque chose. Et ça, c'était une caractéristique des fontaines de Versailles qui, évidemment, était un des plus grands attraits du jardin. Петерговские сады, они в основе своей имеют вот расположение сада у моря. Петр нарисовал вот это трехлучие, подобное Версальскому, прорыли большой канал и стали строить дворцы. У каждого дворца был свой маленький сад, так называемый собственный сад. А парк развивался по законам европейского паркостроения, и в нем каждый год добавлялись какие-то новые затеи, забавы, птичники, оранжереи и, конечно, фонтаны. Но он хорошо понимал две вещи. Во-первых, он твердо знал, что его фонтаны будут в чем-то другими, в чем-то, может быть, даже лучше версальских, потому что он уже понимал географическую ситуацию Петергофа. Он понимал, что вода пойдет естественным путем. Ну, он, наверное, еще не представлял себе распорядок дня Петергофа, но он понимал, что ему будет легче. В Версале ведь фонтаны работают не каждый день и ограниченное время. А у нас вот был обнаружен уже после возвращения из Версаля вот тот природный водовод, который дал возможность и дает возможность по сей день фонтанам Петергофа работать без остановки каждый день, все лето. И это, конечно, очень облегчало задачу, которую Петр поставил перед архитекторами и паркостроителями. И второе, что он хорошо понимал, здесь он любовался прудами, бассейнами, а там-то он строил морскую резиденцию. И вот этим он хорошо отдавал себе отчет, Петергоф будет отличаться от всего, что он видел в Европе, потому что он себя ощущал морским царем, и он строил резиденцию на море. Поэтому вот самым первым его дворцом стал Монплезир прямо на морском берегу. И Монплезир был в полной мере голландским домиком. А уже когда он побывал в Версале, то верхние палаты он уже строил во французском стиле. Вот он пригласил Леблона, и, конечно, для него была огромная трагедия, что Леблон так быстро умер. Если бы Леблон прожил дольше, потому что заменить Леблона было неким. Все-таки Леблон имел такую школу французскую. Он приехал знаменитым архитектором.
Ну, оставался итальянец Растрелли, потом приступил к работе итальянец Микетти. Тут началось некое такое вот шатание между итальянской и французской школами. И, конечно, Петр сам был координатором этого процесса. Но уход Леблона для него стал личной трагедией. И вот недавно были опубликованы у нас документы, как не просто складывались отношения уже потом, после ухода Леблона с Микетти, как Меньшиков вмешивался во весь этот строительный процесс. Но Петр понимал, что садом ему надо интересоваться больше всего, потому что сад для него была абсолютно вот терра инкогнита, неведомая проблема.